Прокоментувати. Якщо ні, ми можемо просто поспілкуватись вже в більш неформальній установці. Якщо ви не проти, тоді ми. Я правильно розумію, що ця книжка покоління джинс була вже видана російською мовою Росії. Що? Я правильно понимаю, книжка поколения джинс была уже издана в России? А, нет, продаются в России, ну, русскоязычные издания продается, но, кстати, права это у вас, так что вы будете проконтролироваться. Потому что, да, я тоже видел в Москве, даже в Минске видел, там тоже в книжных продается на русском, русское издание, но это грузины издавали, не, не российское, то есть права они дали вам. Так что вы... Я хотела просто по этому поводу спросить, как книжка была воспринята там, потому что как только что мы мы немножко да, воспринимали И эту историю. Спасибо тоже. за этот вопрос, потому что вот, например, ну в России, да, понятно, даже в Минске продается, я очень удивился, что там разрешают продаваться эту книгу. Оказывается, знаешь, как это было, ну где в режиме, там всегда в советское время тоже было, там, то есть, я спрашиваю, как вы эту книгу продали, там еще другие книги видел, я про Минск, например, есть. Володин такой, Миша Валежий, его книгу тоже видел, как думаю, что там такие вещи написаны про Минск, про советскую власть и так далее. Но, оказывается, это бывает, знаете, там же невозможно человеку быть таким внимательным, что все контролируется. То есть пропускают некоторые, такое тоже бывает. А насчет вот вопроса, которые у вас... То есть как они принимали, ну, я встречался, знаете, такой режиссер, один из самых активных пропагандистов Российской империи, Никита Михалков. Он очень плохо принимал, когда мы встретились. Он сразу начал не меня ругать, а в книгу конечно. Ну, потом я начал не его фильмы ругать, а его, конечно, потому что... Я думаю, что такой как раз очень виноват в том, что происходит в Украине или в Грузии. То есть пропагандировать, поддержать и оправдать зло может быть больше, то есть это такое преступление, может быть больше, чем зло само. То есть, что я хотел сказать, что, например, когда в Германии в западной, то есть это западная, ну, Германия, ну, западная Европа, или в Голландии, издавалась эта книга, они попросили меня написать специальную главу, э, чтобы я объяснял, значит, что такое советское, почему люди Значит, да, могли дойти до того, чтобы решить, решиться на такое, угнать самолет э, из, из страны, чтобы попасть в другую страну. То есть, что, что, за, э, что, что мы за да? И, и, то есть то, что они читали из, издательства, да, в Голландии, например, и в Германии тоже самое случилось. Они издатели говорили, что мы очень хотим вот, издать эту книгу, но наши читатели не поймут, что... И можно, я конечно, написал специально для них, то есть для нас, потому что у нас вот эта сессия, в мы вместе мучаемся, да, это нам понятно, то есть это прошлое такое понятное, что нам не надо специальных таких глав, чтобы писали авторы, чтобы понять, о чем идет речь, что такое советский режим. А они да, попросили, потому что знаете что, вот в течение этих, может быть, и сейчас такое бывает, может вы тоже знаете, что вот какая то романтическое отношение существует на Западе в связи с Советским Союзом и Россией тоже. Вот вы же сейчас тоже замечаете, это же так легко заметить, что европейцы, например, да, вы, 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 вы хотели бы много раз сказать спасибо, им, то есть они добровольные творились во время нашей войны. Наверное, и взяли бы во время этого войны, то есть, но не до конца же мы не чувствовали их поддержку, то есть, на, не, не до конца они говорят, что такое бывает, представляете, они, знаете, как это было в начале 20-го, у нас же тоже была независимая страна, как у вас, и тогдашний наш президент, вот в начале 20 века, когда Россия на, начала в м атаковать, ну, после их гражданской войны, как у них появилось время, сразу начали атаковать Грузию. А, и он такую фразу повторял, и, его посадили в поезд, потом в Батуми, из Батуми в эмиграцию в Марселе. И он повторял эту фразу, не может быть, это же 20, 20 лет. То есть, представьте, что он лет тому назад, и то же самое было у нас тоже, как наши говорили, что вот, в 2008 году, как начали бомбить в Я помню, что все говорили, это же 21 век, еще больше пошли. Через сто лет то же самое происходит. Ну и что в 21-е? Для Путина не значение, какой век? Для Негазилии тот же век. То есть это не меняется, да, мы же это все видим. Поэтому для нас это легче понять, наверное, вот то, что описано в этой книге, и о чем эта книга, чем вот западному читателю, который, у которого все-таки осталась какая-то не, не ностальгия, это Какое-то романтическое отношение, что Советский Союз был э, э, государством, где, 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 где свершилось, о чем мечтали поколения, то есть не только в России, но и в ну, других странах. То есть это неправильное, конечно, понятие, это не социализм был, вы же помните прекрасно, это был не социализм, конечно, социализм, это в Дании, например, Социально Что? И в Швеции, или может... Да. Это там точно это, то, что у нас было, это да, никого там. Был. В общем, извините, что так долго отдать, но. Все, я к чему? Вопрос. Давайте. Пожалуйста, у вас есть друзья в ну, России, вот грузины? Как они относятся к нашим событиям в Украине? Они нас поддерживают? Ну, грузины? Да, вот именно, Россия. которые там живут, а, россияне, да. грузины. Понимаете, у нас зачастую наши украинцы, они жили с нами, они уехали туда, и они стали нам врагами. Вот это самое страшное. Наши, наши, ну, соотечественники бывших, они даже а. имеют войну и гражданство, но они сейчас, они поддерживают Россию, они нам враги, враги. враги. Украинцы? Да. А, да. Как Знаешь... мужчины относятся к, к, к этой войне, к вашей войне? Грузии. живут в России. Россия, в России, в живут. Да. Ну, я вот о тех грузинах, которые в России живут, много ничего не могу сказать, но те, которые в Грузии живут, они очень поддерживают Украину. У нас это не мода, кстати, это, конечно, ответ на, на насилие со стороны Путина, потому что очень часто, я тоже принимал участие в демонстрациях в поддержку и против России и их политики. И это часто у нас бывает, почти каждый день, да, в разных местах. У посольства России особенно это часто бывает. И ходят с цветами национального флага Украины девочки, мальчики, то есть, э, слушают, как, как я когда жарко было, я слушал, например, э, эту, как её, такая песня с Океан Сегодня в этом году... Да, я... что Не, сдам, что не да. Ой, да. Так что, да, это да, в Грузии это да, везде чувствуется, поддержка, и понятно почему. И это абсолютно понятно, э, по-моему. Кстати, в Грузинской может вы не знаете эту историю, это удивительная история. Один украинец, он сразал, сразал, сражался на грузинской стороне, и он погиб в окружении. Ему предложили сдаться, а он так сказал такую фразу по-русски, да, закричал, его расстреляли. Грузии не сдался.